В этом ролике я покажу вам, как с помощью рождественского декора можно легко и быстро оформить комод. То же самое вы можете сделать с каминным порталом или небольшим столиком, к примеру, в прихожей. Украшать эту зону мы будем в такой заснеженной теме, поэтому возьмем необычный венок из мишуры, для него добавим световую гирлянду. В качестве флористики мы будем использовать максимально заснеженные ветки и к этой композиции добавим стеклянный декор, полупрозрачные шары, а также вазы с куполом. Для оформления зеркала возьмите венок диаметром 30-60 см, у меня он 60 и предварительно распрямите всю хвою. Ветки должны идти в одном направлении и соблюдайте угол наклона где-то 45 градусов. Венок закрепите с помощью ленты, мы возьмем вот такую белую, чтобы выдержать всю цветовую гамму, и закрепим ее за зеркало, а затем повесим на нее венок. Для украшения венка используйте световую гирлянду. Можно использовать более необычные модели. Мы возьмем вот такую декоративную гирлянду в виде пучка. Это микро-LED, но при этом его провод оформлен бичок. Пучки гирлянды хаотично распределите по всему венку. Дополнить украшение венка можно ветками флористики. Чтобы поддержать выбранную тему, используйте, к примеру, вот такие заснеженные листочки. Украшая венок, вы можете использовать не только такого типа флористику, но также ампельные растения и спустить их, к примеру, вниз, чтобы завершить композицию. В любом случае, когда вы распределяете флористику, обязательно создавайте объем, то есть не в одной плоскости, как идет венок, а лучше распределять еще, выходя за рамки. Таким образом, композиция будет более объемной. Теперь украсьте столешницу комода. Для этого используйте дорожку из текстиля и затем на нее уже разместите декор. Можно также продолжить цветовой гирляндой и такую же добавить на столешницу. И затем расставить маленькие елочки, они очень красиво смотрятся в композициях, и также дополнить стеклянной посудой. Для зимнего настроения добавьте крупные детали, к примеру, лыжи. Для украшения комода и стола хорошо подходят маленькие елочки. Оформлять другим декором их не обязательно, можно просто использовать в таком виде. Маленькие елки можно также ставить на специальные подставки, к примеру, вот такой слэп дерева. На столешнице можно продублировать ту же флористику, которую использовали в венке. Для декора используйте искусственный снег, чтобы сделать композицию заснеженной. И, к примеру, в куполе можно разместить полупрозрачные шары. И накройте композицию куполом. Вот такая композиция в результате у нас получилась. Такое оформление вы можете сделать не только на комоде, но и на каком-то небольшом столике, каминном портале. В любом случае используйте много света, потому что от света зависит 45% успеха. И декор вы можете выбирать под стиль вашей выбранной темы. К примеру, взять заснеженные елки или другой крупный декор, таблички, лыжи. В любом случае это все очень красиво подчеркивает атмосферу Рождества и дополняет оформленные елки и другие композиции в комнате.
Если вы хотите создать такую же рождественскую атмосферу, как это сделала колядная крама в Новой Боровой, смотрите бесплатные видеоуроки, которые мы подготовили совместно с компанией 100 Development.